Ми вітання усім глядачам на парламентському проект. Позиція, і сьогодні гостя нашої студії, другий міністр соціальної політики України, народний депутат України Наталія Королевська. Наталія Юрівна, я вас вітаю. Вітаю вас лічені дні залишаються до наймасштабнішої трагедії не лише для України, а й для усього світу. Я маю на увазі саме трагедію на Чорнобильській атомній електростанції, яка сталася 26 квітня 30 років тому. Для України це ціла проблема не лише. Подолання наслідків, а й ми маємо цілий прошарок соціальний прошарок людей, яким потрібна підвищена увага держави. От що сьогодні на 30-ту річницю відбувається з цією категорією громадян, К у нас не тільки 30 років назад була страшна трагедія. Но в прошлом году тих людей, які захистили весь мир, защитили Україну ядерної катастрофи. Для этих людей теперь создали целый геноцид. Их лишили любых прав, их лишили социальной поддержки, защиты. Вплоть до того, что деток даже отказались стаканом молока в школе обеспечить. Казалось бы, такая норма раньше была абсолютно незыблемая. Ни оздоровления, ни лечения, никакого реабилитации, ничего. И поэтому мы объединились вместе с народными депутатами. Я со своими коллегами были инициаторами законопроекта. И был принят закон в парламенте, который проголосовали все фракции парламента, где мы восстанавливали льготы, которых лишило правительство ценюка людей, и в то же самое время мы вводили новые нормы, которые 30 лет, к сожалению, так в нашей стране и не были предусмотрены. Это в первую очередь детки чернобыльцев, которые сегодня нуждаются в особом медицинском внимании. Это вдовы чернобыльцев, которых сегодня просто ну, издеваются над ними. Если она похоронила мужа, то после этого нужно носить кучу справок и доказывать, что твой муж умер именно в результате чернобыльской аварии. Это налоги на пенсии с работающих чернобыльцев, да и со всех пенсионеров. То есть мы смогли Объединив усилия депутатов принять этот закон, и, конечно, для меня было шоком, когда я в пятницу узнала что по э, предложению правительства президент витировал данный законопроект сегодня мы уже провели переговоры э, с фракциями в парламенте и большинство депутатов парламента готовы поддержать нашу инициативу завтра будет заседание комитета а в четверг мы надеемся этот законопроект будет э, рассматриваться в зале и мы сделаем все чтобы преодолеть вето президента а чтобы этот закон был и чтобы он к 30-й годовщине Чернобыльской аварии был и работал. Чи была какая-то мотивация инициативы урядовцев и чи пояснил какой-то президент такое решение? Знаете, логику нашего правительства тяжело вообще предугадать. Им самим не хватает, у них последние часы сегодня уже пребывания во властных кабинетах, и поэтому жадности их предела нет, и они пытаются вот таким образом обосновать, что якобы у них нет денег. Мы им предложили, во-первых, где взять эти деньги, а во-вторых, также вот мы предложили, завтра будем регистрировать законопроект, вот мы много слышали за офшорные компании, за скандалы, которые есть. Вот я еще в 2012 году зарегистрировала законопроект, которым предложила, что те деньги, которые уходят с Украины в офшорные компании, должны облагаться специальным налогом. И я предлагаю, чтобы это был такой социальный налог чтобы эти деньги вот хотят в офшорную компанию перечислить, пожалуйста, 15 процентов от суммы заплатите социального налога, чтобы это был социальный фонд, который бы сегодня был направлен на восстановление социальных льгот, повышение социальных стандартов, чтобы сегодня эти деньги были как бы поделились олигархи с людьми и чтобы они ушли людям. И вот мы предлагаем сейчас, чтобы усилить социальную защиту и добавить денег в бюджет не за счет того, чтобы отбирать у чернобыльцев, отбирать у ветеранов, не платить сегодня людям, которые переехали из неконтролируемой части Луганской Донецкой области в Украину пенсии, чтобы не забирать у людей последний кусок хлеба. Заберите 15% от всех перечислений в офшоры э, и передайте на социальные потребности. Эти денег хватит с лихвой и соцстандарты проиндексировать и восстановить все Соціальне гарантії. гарантія от хотілося продовжити тему соціальних стандартів. Відомо, що вже у травні уряд планує а, проіндексувати заробітні плати та пенсії. На що слід розраховувати громадян? Знаєте, ну от буквально там щитані остались минути, і ми надіємося, що в цей раз уже провітерство ценюка пойдуть. А... подальше от правительства, от кабинета министров, от своих кабинетов. Думаю, у них много к ним будет вопросов еще после этого. Но сегодня есть такой шанс, чтобы очистить все-таки здание Нагрушевского от присутствия этого неадекватного, непоследовательного правительства. И их предложение по индексации, которое они сегодня так хвастаются им, как последний вздох, я считаю, ну, неадекватно. Ну, вот вдумайтесь, да, они на 69 гривен это почти 2 доллара. Да, хотят повысить э, прожиточный минимум. Да. Ну, ну, ну как, ну как на эти 69 гривен человеку выжить, когда у нас каждый день то газ подорожал с 1 марта, то свет подорожал. А продукты, ну это почему. Ну, это, ну, ну, Абсолютно. На... То есть, ну, это не пенсию. Сейчас 1074 минималка, они 1130 дадут. да, Но ну, это 50-60 гривен. Ну, это неадекватная индексация мы со своей стороны подготовили изменения в бюджет. Это не просто пустое заявление по выезде соцстандарта. Да? А мы им написали, вот где взять деньги. Мы считаем, что с 1 мая спокойно, абсолютно, без каких-либо там угроз для государственного бюджета можно дать пенсию минимальную 1524 гривны. Да? Но это хотя бы на 500 гривен. Ну хоть как какая-то помощь была бы человеку. А минимальную зарплату поднять до 1958 гривен. Это тоже на 550 гривен. То есть это то, что позволило бы людям, ну хоть какой-то свет в конце туннеля. Хотя этого тоже крайне недостаточно. Но мы предложили тот компромиссный вариант, который бы никакого сегодня не понес бы ну, дополнительных невозможных затрат бюджета. И написали, где взять сегодня эти деньги. То есть, возможно. Эти деньги есть сегодня в государственном бюджете. И у них просто сейчас нет желания. К сожалению, мы смотрим, что новое правительство тоже пока не настроено очень конструктивно на то, чтобы пересматривать социальные стандарты. И мы предложили, мы подготовили вот свою программу антикризисную за мир и развитие, где мы изложили все пункты, которые мы считаем необходимым сегодня для того, чтобы запустить экономику, восстановить экономику, чтобы изменить, ну как выйти, начинать вы... викарабкуватися Карапковацесть пропасті, в яку нас загнала правительство Яценюка. Тобто мова не лише про соціальну політику, а про глобальні процеси, про економіку, про вихід соціальна політика це производне від економічного положення сьогодні. У нас в. полной, э, в полной такой э, катастрофической ситуации экономика, и из-за этого мы видим, что социальная политика. Поэтому мы им написали план действий, что нужно сделать в экономике, и написали, за счет чего сегодня можно поднять социальные стандарты. Мы им предложили, возможно, новое правительство, которое, может быть, и сегодня будет назначено, рассмотрит это предложение. И чем он включит в свою программу. Мы готовы да, им на пальцах рассказать, объяснить, разжевать, рот положить, то есть потому что у нас есть опыт, у нас есть знания, мы знаем, что сегодня нужно сделать, чтобы э, начинать восстанавливать нашу экономику. Надеемся, что они прислушаются. Хотя иллюзии мы по этому поводу не испытываем, потому что сейчас идет вот формирование, заканчивается, э, ну, мы с вами разговариваем еще до обеда, и сейчас формируется коалиция. Они собирались тех же самых депутатов, которые были в старой коалиции, сформировали сейчас новую коалицию. Ну но хорошее, может быть, отправит Яценюка в отставку, и мы за это будем голосовать, и формирует новое правительство. Но мы понимаем, что это новое правительство ничего кардинально нового сегодня для страны не принесет. И поэтому мы все-таки настаиваем на том, что лучше принять решение сейчас за перевыборы, за месяц еще можно успеть и до Пасхи провести перевыборы, и уже спокойно на светлое воскресенье идти и за рукава идти и работать, и восстанавливать экономику экономику и сегодня дать людям новые социальные стандарты. Они к нам не прислушались по этому поводу, поэтому хотят все-таки продавить через парламент новое правительство. Мы новому правительству также готовы предоставить план действий. Он у нас есть. И для нас задача сегодня, независимо от политических партий и взглядов, сделать все, чтобы в страну вернуть мир, повысить социальные стандарты и восстановить экономику. Это три сегодня самые важные вещи, которые должны объединить всю страну. И говорю, политика, политика это уже второй этап. Первый этап сегодня объединиться ради того, чтобы сохранить в стране еще наш потенциал и вернуть мир и экономическое развитие. Вот как раз враховывая расклад сил в парламенте, певно, что новому уряду не завадит поддержка будь-яких политических сил, если инициативы нового уряду и оппозиционного блока певным чином сбегатимутся. Вы будете поддерживать уряд Инициатива. мы все инициативы независимо Хоть это от партии Лешка, хоть от президентской, парламентской, неважно какой политической силы, если эти инициативы направлены на повышение уровня жизни людей, на защиту людей, на восстановление экономики, мы всегда за них голосуем. Мы свои законы через них подаем, потому что они ж вредные, они как дети обидчивые в детском садике, и поэтому они думают, что это их законы. Но мы хоть чуть-чуть стараемся, вот говорю, по чернобыльцам восстановить там чуть-чуть по ветеранам помогли, восстановили. Еще ряд наших инициатив, то есть как вода камень точит, мы пытаемся до них достучаться. Но, к сожалению, это настолько сложный и медленный процесс, что за их неповоротность, из-за их, их вот этих амбиций, чванливства, то есть э, очень мало получается принимать э, хороших решений. И поэтому мы считали, что перезагрузка парламента позволила бы дать новую энергию, новую силу парламента, новый такой шанс сегодня для страны. Они к этому не готовы, они боятся, они держатся за свои кресла, они понимают, что их опять не переизберут, и поэтому для них ужас от того, что оппозиционный блок может победить на парламентских выборах, заставляет сбиваться в, в, в стаю и дальше продолжать издеваться над страной. Но в любом случае первый шаг, то, что э, старая коалиция распущена, то, что это правительство должно уйти в отставку, то, что сформируется новое правительство, это уже шаг, по крайней мере, вперед. Какие-то шансы. Да, все-таки нюанс есть, но иллюзий мы по этому поводу не испытываем. Я только сейчас, ну, буквально на выходных, вернулась э, с серой зоны Донбасса. Мы с середины Луганщина так было? Да, мы проехали по Луганщине, по, вот, не доехали только до Станицы, проехали Горская, Нижняя, Тошковка, Золотое. Вот Золотое 4. Да, это населенный пункт, который обстреливают сегодня два раза в день. В 6 утра и в 6 вечера. И большинство своего времени люди, конечно, проводят в подвалах. И, конечно, ситуация там не то, что спокойная, она очень опасная. Но что приятно, что за последний год в этом населенном пункте родили 11 младенцев, 11 деточек появились на свет. И, конечно, это дети мира, это те родители, это близкие, родственники, которые верят в то, что мир вернется на нашу землю. Они не боятся, они рожают детей, они думают о завтрашнем дне. Они с миром встречают тех, кто к ним приезжает, и очень этому благодарны. И сегодня наша задача конечно, вернуть мир. Потому что когда заходишь в парламент, у них там политическая война война амбиций, война каких-то своих вот там, личных, да. Да, какую-то параллельной жизни. Я вот порекомендовала бы этому парламенту поехать туда в Маринку, в Нижнее, в Золотое, в Горское, проехать под тем населенным пунктом и посмотреть, как живут люди. Как эти населенные пункты, которым ни копейки денег не выделили на восстановление инфраструктуры, на восстановление домов, там, населенных пунктов, ничего. Людям не дали ни копейки компенсации сегодня. Да о чем тут компенсация, Марин? Статуса людям не дали, что они пострадали в результате Сегодня антитеррористическая операция. И вот это сегодня задача: это вернуть мир, это восстановить наши города, восстановить сегодня жилье людей и вернуть людей к спокойной, безопасной жизни. И это все повлияет на всю страну. Казалось бы, да, там Житомир или Чернигов ну, не так чувствуют войну. Но их дети сегодня также призываются в армию, и они вынуждены либо убегать от повесток военкомат, либо идти и рисковать своей жизнью. Жизнью. А мамы, матери, конечно, не для этого родили, и каждая мама хочет, чтобы ее дети жили под мирным небом, чтобы видели какую-то перспективу. И поэтому вот мы женщинами собрались вместе и в Маринке, и в Золотом, и собрались вместе в Северодонецке. И туда приехали женщины. Это с... было региональное встречи инициативы. Да, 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 да. Вот наши женщины за мир, вот они продолжают подписывать декларацию форума женщины за мир уже более 10 тысяч подписей. На этой неделе мы проведем проведем такой форум в Чернигове, потому что нас женщин объединяет то, что ну, никто больше нас сегодня не хочет мира, потому что мы хотим видеть своих детей здоровыми, счастливыми и уверенными в завтрашнем дне, и чтобы слово мир это как в нашем детстве это было что-то такое символическое, что-то доброе, но казалось бы нам абсолютно незыблемым, мы были уверены, что ничто не может помешать нашему миру и нашему спокойствию, поэтому хотелось бы, чтобы и нашим деткам вернулось вот такое же чувство спокойствия мира и уверенности в завтрашнем дне. Поэтому женщины продолжают объединяться, мы продолжаем проводить встречи, первые гуманитарные миссии форума «Женщины за мир» вот были полностью на этой неделе в серой зоне, оказали и помощь, и провели очень много встреч, и оказали много волонтерской работы, и мы дальше эту работу будем продолжать. И также на прошлой неделе мы встретились со всеми международными дипломатическими миссиями в Украине и призвали и женщин мира присоединяться к нашей инициативе, потому что только взявшись сегодня за руки, без границ, мы можем восстановить мир и спокойствие в Наша страна дуже благородна ініціатива. Я бажаю вам успіху в ній. Дякую, дуже. глядачам нагадую, що гостею нашої студії була народний депутат України, другий міністр соціальної політики України Наталія Королевська. Дякую за увагу. Залишайтеся на парламентському і далі.